Як ваші враження? Це проведення інженерного мистецтва. Обалденна штука. І все за допомогою вашої допомоги. Дуже багато такого буває, що ми привозимо, передаємо, нам кажуть, та у вас це одна річ, ви її показали, а потім в гараж собі відвезли. Ну, ви як безпосередньо вже військовий, скажіть, будь ласка, ваші враження і... И вообще, бывают иногда вопросы, да это не военные, это ряженые люди, актеры, Нет, я не ряженый, я четвертый год в ЗСУ, три года был в 53-й бригаде, сейчас 151-я. Обалденная штука, вот, она позволит сэкономить время на то, чтобы переобуть, ну, автошины на каком-нибудь автомобиле, который выполняет боевые задачи. Вот, это сократит время простоя, вот, и, ну, скажем так, автомобили, которые выполняют боевые задачи, вот, у них заключается задача в подвозе э, БК, вода, еда, живая сила. То есть чем дольше стоит автомобиль, тем больше бойцы стоят на передку без э, еды, э, БК и так далее. То есть приехал автомобиль, быстренько переобулись, тут же он на склад сдал бэушные вот автошины и поехал выполнять свои боевые задания. Дякую, огромная, классная штука.